Приветствуем всех на нашем канале! Сегодня у нас в гостях очень показательная история от реального владельца. Речь пойдет о мощном и популярном кроссовере, у которого обнаружился один странный и навязчивый симптом. История полная загадок и визитов в сервис, которая точно будет интересна многим. Расскажу о своем Geely Atlas Pro. Езжу на этой машине уже больше года. В конце 2025 года, с наступлением заморозков, заметил свист в районе моторного отсека. Звук появлялся только на холодную. Сначала подумал, что дело в ремне или ролике. Обратился в официальный дилерский центр. Приняли без проблем и даже выдали подменный автомобиль. В итоге заменили привод BSG. Казалось, проблема решена. Однако уже через несколько дней свист вернулся. Двигатель снова начал издавать резкий звук на холодную. Свистит так громко, что прохожие оборачиваются. Это неприятно, ведь машина еще почти новая. Летом проблема исчезла, но с приходом осени звук появился вновь. Иногда это просто свист, иногда свист вперемешку со скрипом, а порой кажется, что что-то свистит и одновременно трется. Открыв капот и сняв декоративную крышку двигателя, мы с соседом внимательно прислушались. Звук явно идет снизу, между двигателем и аккумулятором. Особенно четко он слышен возле передней левой арки, за колесом. Нам двоим показаться не могло. Источник именно там. При наборе оборотов до 3000 звук ослабевает, но возвращается на холостом ходу. После прогрева и пробега в 10-15 километров свист обычно пропадает, но не всегда. Иногда он преследует и на горячем двигателе. Записался на повторный прием в официальный дилерский центр. Надеюсь, на этот раз найдут настоящую причину. Проблема началась на пробеге около 13 тысяч километров. Сейчас на одометре 23 тысячи. Ваш лайк – это новый маячок в расследовании, который поможет нам разобраться с этой загадочной историей до конца. В нашем плейлисте, посвященном Atlas Pro, кроются неразгаданные тайны и тест-драйвы, способные удивить даже искушенного зрителя. Оставайтесь с нами, ведь главные открытия еще впереди.